А у нас только полтинник остался. Соточка. Соточка на Сотка двоих. осталась. Да, за скидкой. Поторгуемся. Голова цилиндра 800. 800 все, да. Видел на страничке. Соточку? Там труп лежал, не знал, наверное. Вот, а ты искал, слышь, вот. Вот, 750 или диван. Да, и примерно у нас 863 стоит. Ой, и сейчас 785 получается. Да. Нет, его повесить и новинки, его туда, потому что он уже в продаже. Да, Славовский, он основной с этими. Что здесь? У кого с магазин здесь? Техником. Спасибо. Фотки, да. Где будет есть? Так, мы находимся в палатка, правильно, да? Стенд. Можно На стенде Техинкома. Расскажите, пожалуйста, о себе, представьтесь для начала. Меня зовут Евгений, я администратор группы ООО НПФ Техинком. Никита, менеджер. Не запоминать. Потому что он пушит. Ну, это такие войсковые варианты, которые вышивали. Тут у нас портфолио выставлено, чтобы на продажу не представляли. Это стены облупленные, будешь увидеть. Ремонт не успел сделать. А делаете по шаблону или? Нет, Или- почему? Это Можете все, сами, да, которые подготовить? представлены образцы, это по своим собственным эскизам сделаны. Ну, и, А эскизы наверное, готовите сами? Нет, эскизы это... Тебя нюх-то подвел-то, а? Да и там цены, да? Ну, постарались. В любом случае. Да, летом это все было бы просто зашили. Все по-другому было. На самом деле замерзли. Стояли. О, нет, игровой клуб, ну вот такие. А, ну да. Нет, это с правой стороны.